Обязательно попробуйте приготовить этот клубничный пирог. Все просто. Берем 3 яйца, разбиваем их в миску, добавляем ванилин, сахар, взбиваем до получения белой пенки. Добавляем немного масла, молоко, потом разрыхлитель и муку. И все тщательно перемешиваем. Вот до такой консистенции. Потом в смазанную форму добавляем клубнику нарезанную, выливаем туда тесто и тщательно все перемешиваем. Сверху выкладываем клубнику крупно порезанную. Ставим в духовку 180 градусов на полчаса. Готовность проверяла зубочисткой. Попробуйте, это очень вкусно.